Пореченков оказался предателем, обсуждает вся страна. Михаил Пореченков сильно занят, а актер буквально разрывается между несколькими видами деятельности, поэтому ему пришлось на долгое время оставить семью. Михаил Пореченков нарасхват, он снимается в нескольких проектах, занимается делами собственной кинокомпании, а также возглавляет кинофестиваль «Горький фест» в Нижнем Новгороде. Ради работы ему пришлось отказаться от общения с семьей. Пришлось оставить их на долгое время, живу в поездках и самолетах, постоянные переезды с одной работы на другую, но так интереснее, потому что если ты не вписываешься в авантюры, которые предлагает тебе жизнь, ты можешь эту жизнь и профукать. Я вписываюсь во все авантюры, заявил Пореченков. Актер счастлив во втором браке, супруга Ольга подарила ему 3 детей, сыновей Михаила и Петра и дочь Марию. Я считаю, что браки совершаются на небесах, как и у нас с Ольгой. Это то самое состояние души, когда случается химия, и все детальки подходят друг к другу. Главное, чтобы детей в семье было много, такой техничный ход, как цементирующее начало. Вот моя супруга, цементирующее начало нашей семьи. Так как я по работе все время в разъездах, очень скучаю по домашним, чувствую, что мне их не хватает. Каждый раз при возвращении домой радость запредельная, признался актер. Несмотря на свою занятость, съемки, репетиции, гастроли, Пореченков старается уделять внимание детям, а старшим помогать советом или делом, если это нужно. При этом артист не скрывает, что его сложно назвать строгим отцом. Он старается лишь направить сыновей и дочерей в правильную сторону, но не делает выбор за них. Я всегда стараюсь использовать какие-то картинки, живые образы в словах, примеры из собственной жизни. Могу объяснить, как получилось, каким был финал ситуации, а ребенок уже делает свои выводы или не делает. Решение будет его, но велика вероятность, что он все-таки пойдет в нужном направлении, объяснил Михаил.